И я, когда мне нужна помощь была, я всегда звонила Церкису, говорит, Церкис, он даже своим вот этим, именно даже своим голосом успокаивал постоянно меня. Все будет хорошо. И я сегодня пришла, я просто случайно узнала, не то, что случайно, мне было это не на Богом. Вот эти цифры, я спала, и мне вдруг цифры идут 3, 6, 9. 369. Именно с неба идут эти цифры, и 369, и так три раза. И мне идет расшифровка в голове. 369, это значит идет 18. 18 и плюс 18. 8 и 1, это 9. Значит, где-то 18 числа 9 месяца я где-то что-то должна быть. Что-то должно со мной произойти. И мне через того, как не пришли вот эти, я всем рассказала, какие-то цифры мне пришли, и я не могу понять, что это такое. Они говорят, ну будет все хорошо, мне просто пошло тепло от этих цифр. И мне звонит подруга, так и так нас приглашают. 18 числа 9 месяца именно приехал Гагик Царкисович. Я хочу именно встретиться с этим человеком. Это, я знаю, что он не послан небесами именно лечить это, когда идет такая любовь от царкиса, а какая же любовь идет уже от Гагика. Кто для вас, Гагик Царкисович? Он для меня, я не знаю, это, это как я сама верующий человек. И вот я думаю, что это, это действительно не спосло, он Бог, как и суд когда-то ходил, лечил людей. Это точно такой же человек. Он не человек, он Бог. Он, и тем более, когда идет такая любовь от этих людей, это, любовь это обволакивает. Я приехала именно за этой любовью. Спасибо вам большое. Будьте здоровы.